когда кашель приводит к операции, в моем случае, при внепищеводных проявлениях герба. Когда пациент ночью захлебывается содержимым желудка, вдыхает или при наклоне вперед, это бывает при грыжах пищеводного отверстия диафрагмы. В этом случае вовремя выявить, не допустить до развития бронхиальной астмы, прооперировать пациента и предоставить ему долгую и счастливую жизнь. Если пациент жалуется на приступы удушья в ночное время, в горизонтальном положении и при наклоне вперед, при физической нагрузке, этому пациенту точно надо сделать гастроскопию.